Быстро год пролетел. Быстро, незаметно. Наверное, правду говорят, что когда ты становишься старше, время летит быстрее. 50 не за горами уже. Я себе накидываю немножко. Но я приехал с Сахалина, а там корейцев много. Там, наверное, 15% у нас в Южно-Сахалинске всего населения корейцев. И они считают свой возраст не со дня рождения, а со дня зачатия. Как они там высчитывают, я не знаю. Но я себе всегда год накидываю. Слава Богу, так здорово быть с вами. Видеть вас снова и радоваться вместе. Я еще дома даже не был. Я успел только кинуть чемоданы, от слова чума, потому что их жена собирала. Когда жена собирает чемоданы, ну они такие, их много, они тяжелые. Вот. И сразу к вам, да, то есть я прям с поезда, поэтому если чуть-чуть помятый, ну ничего страшного. Но я сейчас посмотрел на братьев, у вас такого дресс-кода как бы нет, галстуков нет, так что я сразу успокоился, расслабился. Спасибо за возможность быть с вами. Слава Богу. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Матфея, 9 главу. Евангелие от Матфея, 9 главу, 23 стих. От Матфея, 9 глава, 23 стих и немножко ниже. «И когда пришел Иисус в дом начальника и увидел свирельщиков и народ в смятении, сказал им: выйдите вон, ибо не умерла девица, но спит. И смеялись над ним. Когда же народ был выслан, он, войдя, взял ее за руку, и девица встала». Мы с вами наверняка знаем, что за событие здесь описано. Оно дублируется во многих Евангелиях. Оно продублировано в Евангелии от Марка, в Евангелии от Луки. И, ну, достаточно редкое такое даже событие в служении Христа. Воскрешение мертвых не каждый раз совершалось, да? Вот этот случай, может быть, еще, ну, конечно же, воскрешение Лазаря, да, помним? Воскрешение сына вдовы, ну и, пожалуй, может, еще что-то? Ну, пожалуй, и все, да? Вот 3 таких случая, вот один из них. Знаете, вот когда читал этот отрывок, вдруг одно слово как бы выпрыгнуло прям вот ко мне, и я на него обратил внимание. Никогда не обращал, а тут обратил. 23 стих, посмотрите вместе со мной. «И когда пришел Иисус в дом начальника, увидел кого?» Если вас пастор спросит, о чем сегодня проповедовалось, о свирельщиках. Я поговорю сегодня вместе с вами немножко о свирельщиках. Хочу сразу же сказать, что говорить я долго не буду, потому что мне очень понравилось свидетельство брата Алексея, и я стал более пятидесятником там на Сахалине, поэтому поделить проповедь на 2 для меня это вообще не проблема. Поэтому сегодня хороший день, я вас долго не задержу, но о свирельщиках мы поговорим. О свирельщиках. Кто-нибудь знает, зачем они здесь? Зачем они здесь? Варианты есть? Как? Не, говорите смело. Отпевать. Нормально. Это 90%. Еще. Прославлять Бога. Ух. Наверное. Утешать. Утешать, да? Утешать. Еще. Еще раз. Вот, я вот это вот ждал, Максим. Они здесь, чтобы нагнетать. Скажи, нагнетать. Я помню, когда умер Брежнев. Я выгляжу молодо, я помню, когда умер Брежнев. Мне было тогда 8 или 9 лет. Я вспоминаю, нас согнали, отменили, естественно, занятия. Это был, по-моему, 82 или 83 год. Да, я помню, нас согнали всех, отменили занятия в школах, нас согнали всех, значит, не помню даже в какое помещение, не в школьное помещение. Какое-то было особое помещение, актовый зал, еще что-то, не помню уже. Может быть, даже вот что-то наподобие вот этого зала, как здесь у нас, может поменьше. Большой телевизор черно-белый, и транслировали похороны вождя. Вы помните этот марш?
будучи маленьким ребенком, которому 8-9 лет, я уже тогда задал этот вопрос. А зачем? А зачем? Ведь он еще больше нагнетает. И так нерадостно, да? И так, потеря человека – это грусть. А тут еще вот такая мелодия, которая, как я тогда уже, будучи даже еще ребенком, я понял, что это создано специально, чтобы нагнетать. Чтобы нагнетать. Для меня вот эти свирельщики являются прообразом, знаете, такого действия мира или плоти, которое отвлекает от работы Господней и мешает работе Господней. А здесь они мешали работе Господней, потому что Он выслал их. Ну так или нет? Иисус выслал их вон. Сегодня я буду говорить об обновлении ума. И вот эти свирельщики, это прообраз того, как мир, того, как плоть пытается отвлечь, пытается увлечь нас за собой, нагнетая и создавая свою атмосферу, свое настроение, свое миропонимание и мироощущение. Давайте обратим внимание еще на один стих. Смотрите. 24 стих. «Сказал им, выйдите вон, ибо не умерла девица, но спит». И что делали? Обратите внимание, как быстро произошла смена настроения. Только что они плакали, и тут же не прошло и полгода, да? И они уже начали смеяться. Как легко нас с вами, верующих людей, куда-то увлечь. Как легко подкинуть нам мысль, которая будет занимать наше сознание и формировать наше мировосприятие, мироощущение. Не бойся, я не упаду, я чувствую нормально. Я смотрю, ты это, для подстраховки. Я чувствую, все нормально. Я хочу быть к вам поближе. Как легко нас с вами увлечь, как легко миру всему, плоти нашей, нас увлечь куда-то и сформировать какое-то ощущение и понимание. Вы знаете, что труднее всего сделать Господу? Вот здесь Господу, если бы остались эти свирельщики, остались на месте, было бы трудно что-то сделать, Он их отослал. Знаете, что сложнее всего сделать Господу сегодня на этой земле? Пастору только не говорите, пока его нет, быстро поделимся секретом. Изменить характер верующего человека. Я повторю это еще раз. Кто же вам правду еще скажет? Самое сложное на этой земле сегодня Господу это изменить характер верующего человека. Почему? Потому что верующий, он же праведный. Он же говорит, мне не надо ничем меняться. Иногда Господу было сложно что-то делать. Сегодня немножко коснемся этого. Не всегда, но иногда. Вот здесь вот, если бы эти свирельщики остались, возможно, ему было бы трудно проделать это чудо. А мы хотим, чтобы в нашем доме, скажи, мой дом, мой внутренний человек, Иаир, он хозяин этого дома. Иаир. Тут не сказано имя Иаир, но это Иаир, да? В параллельных местах вы увидите, что начальник синагоги, который здесь упомянут, это как раз таки Иаир. Он хочет в нашем доме производить работу, менять наш характер, научить нас управлять нашими мыслями. Управлять нашими мыслями, чтобы они были духовными. Ибо помышление духовное суть жизнь и мир, а помышление плотские суть это для верующих сказано. Итак, свирельщики. Вы никогда не видели этот инструмент свирель? У нас тут была флейта сегодня, да? Я правильно ее распознал, этот инструмент? Я не разбираюсь в духовых инструментах, но вот есть свирель. Свирель – это древний музыкальный инструмент. Впервые она встречается на страницах книги «Бытие», по-моему, в 4 главе, где сказано, что Иувал был отцом всех играющих на гуслях и свирели. Мы видим ее там впервые. Человечество изобрело этот инструмент для того, чтобы создавать настроение, для того, чтобы формировать какое-то мировосприятие, мироощущение. Помните, когда Елисею нужно было попророчествовать, он сказал, позовите мне гуслиста. Ну, не свирель, гуслиста. Но там гусли и свирели, Иувал изобрел. То есть этими инструментами человечество начало пользоваться очень и очень давно. И свирель, вот у нее есть различные модификации. Знаете, вот древнерусская, там, древнеславянская,
двойная даже такая. Вот одна длиннее дудка такая, а другая покороче. Вот такая двойная. И вот они в нее дули, они друг от друга на октаву отличаются. Музыканты понимают, да, о чем я? На октаву отличаются. То есть разные вот эти модификации свирели были. Здесь, в нашем эпизоде, мы видим, как свирель использовалась для того, чтобы нагнетать грусть, нагнетать печаль, нагонять тоску, да, формировать вот это настроение, увлекать вот в эту сторону. Но давайте перелистнем одну страничку. Вот одну буквально страничку, вот просто так раз, Матфея 11 глава. Вот просто одну страницу, ну вот такой вот синоидальной Библии. Одну страницу, и в 11 главе мы что увидим? Смотрите, 11 глава, 16 стих. «Но кому уподоблю род сей? Он подобен детям, которые сидят на улице и, обращаясь к своим товарищам, говорят: мы играли вам на свирели, и вы не плясали, мы пели вам печальные песни, и вы не рыдали». Вот в этом отрывке Иисус упоминает свирель уже в плане веселья. То есть ее можно использовать как для того, чтобы нагонять тоску. Да, мы увидели. Также ее можно было использовать, по словам Иисуса Христа, для того, чтобы плясали и радовались. То есть зависит от того, кто играет. И какую цель преследует. Понимаете? И мы как люди, пускай мы верующие, 1000 раз верующие, но мы с вами люди, которые подвержены влиянию мыслей, влиянию эмоций, которые рождают одного тона и одна на октаву или там на квинту выше, которые играли. Ну, такой сложный музыкальный инструмент. Наверняка вы видели шотландцев, которые ходили с этими волынками. Знаете, я никогда не увлекался вот этим. Я почему об этом заговорил? Я узнал недавно, просто случайно узнал, что, оказывается, эта волынка в армии шотландской, в английской, она существовала для формирования боевого духа. Вы знали об этом? Кто-нибудь слышал битву при Ватерлоо? Наполеон проиграл ее в 15 году, последняя его битва, которая завершилась его полным крахом. Знаете ли вы, что у Наполеона был фельдмаршал Даву, француз. Фельдмаршал Даву, за которым закрепилась фраза, что он не проиграл ни одного сражения. И сражение при Ватерлоо, оно было сложным, оно было многокомпонентным, многофазовым. И вот во время одной из фаз этого сражения, значит, шотландцев прижала французская вот эта вот кавалерия, там, вот этого фельдмаршала Даву. Они в первый раз за всю историю, не знаю, может, когда-то это происходило, но это задокументированный случай. Они, знаете, вот, представьте себе такие окопы, позиции, там сидят с мушкетами, с чем они там сидят. Летят ядра, такая позиционная перестрелка идет, да? Каждый закрепился на своей позиции. И они выпускают вперед волынщика в юбке. Сейчас уже юбкой в Европе никого не испугаешь. То есть они уже не боятся. Мы еще боимся, они нет. Уже юбки там все нормально с юбкой. Я, кстати, в Японии был, и я за все время, я 6 раз был уже в Японии, вот недавно тоже был в Токио. И за все эти 6 раз я видел только одного мужика в юбке. То есть в Японии еще мало их. В Японии их еще мало. Слава Богу, да? Слава Богу, да? То есть, и пусть их вообще мужиков в юбках не будет. Но вот выпустили они в сражении при Ватерлоо, выпустили они мужика в юбке, но это правильно называется килт, и это, в общем-то, не юбка, я шучу, конечно же. И он играл на волынке. И он начал играть на волынке. И во многом исход сражения при Ватерлоо был предрешен вот этой вот выходкой. Выходом волынщика. Он вышел вперед, представьте себе, идет позиционная перестрелка. Он вышел вперед и начал вот так вот ходить перед этими позициями. А звук волынки шотландской, его радиус действия 6 километров. Радиус действия шотландской волынки 6 километров. И он начал играть на этой волынке, ходя взад и вперед. Слава Богу, тогда еще не было снайперов. Но не было. То есть стреляли мушкетами, стреляли такими, знаете, маленькими пульками, там что-то штуками, я в этом не разбираюсь. В общем, не попадали в него. Он ходил вот так, ядра пролетают, значит, пули пролетают, а он играет на этой волынке. И тогда шотландцы все поднялись и пошли. И на самом деле она имеет этот эффект, друзья. Она имеет этот эффект. Я ради интереса на YouTube зашел, там, Scottish Bagpipe набрал в поисковике. Она имеет этот эффект. Когда ты слушаешь, многие свидетельствуют, вот те, которые солдаты
английские слушают, ну, вот, идут в бой под волынку, они говорят, хочется под нее умирать. Вот. Хочется. Вот. Хочется геройски погибнуть, когда ты слышишь звук волынки. Это реально. Вы знаете композицию Amazing Grace? «О благодать спасен тобой». «О благодать спасен тобой». Знаете? Знаете ли вы, что это излюбленная композиция оркестра шотландских волынщиков на каждом международном конкурсе музыкальном? В 2016 году они были на Спасской башне в Москве, и они играли там «О благодать спасен тобой», нашу песню на волынках, с ударными. Это мощно. Это мощно. Когда, знаете, вот, может, вы видели фильм, я забыл название этого фильма, фильм христианский, фильм посвящен отмене рабства, когда, значит, в Великобритании вводилась отмена рабства, и Джон Ньютон написал этот гимн «О благодать спасен тобой». Он был одним из героев этого фильма. И когда в конце, значит, шел саундтрек и субтитры, то играли, опять же, волынщики «О благодать спасен тобой» с ударными, знаете, такая барабанная дробь, и они «О благодать спасен тобой» на волынках. Я серьезно говорю, такая героическая песня. Она звучит героически, понимаете? Под нее хочется идти в атаку, рубить головы. Ну, ладно. Ну, вы понимаете, мы все свои люди, да? То есть вы понимаете, что я никого не имею в виду. Хочется сражаться за Господа, хочется сражаться за истину. За истину хочется сражаться. Когда ты слышишь эту песню. Мы, люди, мы подвержены вот этому влиянию. Я сейчас говорю не о музыке. Ну, мы затронули вопрос музыки, да? Затронули этот вопрос, но как бы, ну, говорим мы не о музыке. Мы говорим о силе мысли и о силе, и о важности обновления нашего ума. Братья и сестры, я не знаю, вы обращали внимание в апостольском учении, в посланиях Петра и Павла, какой большой акцент делается на обновлении ума? Вы обращали на это внимание? Каковы мысли в сердце человека, таков и он. Почему годами верующие христиане, мы ходим в церковь, мы вроде хорошо, значит, уже справились с курением, пьянством, матершиной, ну, в общих чертах. Или справились? Справились. А почему у нас внутри наш характер не меняется? Почему мы реагируем точно так же, как мы реагировали в миру? Понимаете? Какие мысли в сердце человека, такой и он. Я хочу сегодня об этом молиться. Можно было бы молиться о чем-то великом, таком, знаете, захватывающем, чтобы вас вдохновило, чтобы фонтанировало в вас. Но давайте помолимся сегодня об этом. Об обновлении нашего ума. Это так важно для Господа, это так важно для нас с вами. И я думаю, Господи, как бы мне их выслать вон? Как бы мне этих свирельщиков из своей головы выслать вон? Как бы мне создать такие условия, чтобы ты мог сказать внутри меня, какой-то части моего естества, внутренности, талифа куми, встань и живи. Как бы мне это хотелось. Обратите, пожалуйста, внимание еще на эти стихи. Давайте мы почитаем вместе. Вернемся к нашему отрывку, 9:23. Давайте еще раз внимательно прочитаем. 24 стих. «Сказал им, выйдите вон». Кто сказал? Иисус. «Ибо не умерла девица, но спит». И смеялись над ним. 25 стих. «Когда же народ был выслан». Вот, интересно. Когда же народ был выслан. То есть мы видим, что Иисус, Он инициативу в том, чтобы этих свирельщиков выставить за дверь, Иисус проявил в этом инициативу. Да? Проявил. Но Иисус ли их толкал? Иисус ли их выгонял вот физически? Иисус ли их высылал? Или Он просто сказал, чего Он хочет? Он сказал, я хочу, чтобы их убрали. А кто-то другой этим занимался. Так хозяин дома этим занимался, друзья мои. Почитайте Евангелие от Марка и Луки, возьмите параллельные места Писания, и вы нигде не увидите, что Иисус самолично их выгонял. Из храма, да, Иисус выгонял самолично. Взял там плеточку, свил. Такой Иисус. Написано, сплетший бич. Это про Иисуса написано, да? Иисус был таким, он таким был, знаете, написано плотник, но плотник это так, как бы очень неточный перевод. Он был человеком на все руки мастер. Он мог сделать деревянную вещь, он мог сделать каменную кладку, и он мог сплести веревку, если надо. Веревку там.
плеточку. Это Иисус сделал, Он сплел этот бич. И Он выгнал продающих голубей там и всех прочих. Я не думаю, что Он прям хлестал по спинам, но по столам точно. По столам, ну не по спинам. Я не думаю, что Иисус хлестал по спинам. Ну так, по полу, может, по столам. Ну не по людям, но все равно проявил вот эту жесткость. Скажите аминь, чего вы так боитесь? Иисус, Он бывает таким. Мне вообще нравится такой Иисус. Мне как-то даже легче, когда Он такой. Он любящий, Он справедливый, но Он такой. И здесь Он тоже проявляет эту инициативу, говорит, мне нужно, чтобы они ушли. Но не Он здесь их выгоняет. Здесь их выгоняет хозяин дома, Иаир. Тот, кто и ответственный за этот дом. Друзья дорогие, никто вместо вас не будет вести эту борьбу за ваши мысли. Никто вместо вас не будет высылать этих свирельщиков. Никто вместо вас не будет бороться за то, чтобы они перестали оказывать влияние на наше с вами сознание и сердце и формировали нашу жизнь. Это наша с вами ответственность. Но Дух Святой и Господь нам помогут в этом, и мы помолимся сегодня об этом. Я хочу, чтобы мы увидели, что мы в этом участвуем, что мы не, знаете, Господи, ничего не могу поделать со своими мыслями. Вы встречали верующих, которые говорят, что ничего не могут поделать со своими мыслями? Я сейчас не смеюсь ни над кем. Это реальная проблема. Может быть, мы как страусы сегодня будем прятать голову в песок и говорить, да нет такой проблемы. Есть такая проблема. Есть. И где, как не здесь, нам с вами помолиться об этом. Давайте откроем еще одно место. Еще одно место откроем, это будет послание к римлянам. Послание к римлянам, 8 глава. Римлянам, 8 глава. Но иногда его называют Евангелием от Павла. Есть такое мнение. Римлянам, 12 глава. Ничего, что мы затронули такие культурные слои, там, волынка, свирель, поговорили об этом. Нормально? Меня иногда в церкви... Там на Сахалине говорят, ты очень сложно изъясняешься. Я там на одном разборе слова как-то употребил слово культивировать. А там бабушки были. Я говорю, надо в себе культивировать, ну там, что-то хорошее. Вот, не помню уже что. И вот одна бабуля тянет руку, а что такое культивировать? Я говорю, ну это взращивать там, лелеять. Я не смеюсь ни над кем, просто в церкви есть всякие люди. Попадаются и образованные. Им тоже нужна какая-то пища для ума. Скажите аминь, братья и сестры. Слава Господу, что мы разные, и все мы нужны Богу, и образованные, и исторические там подкованные, и всякие. И то, что мы поговорили об этих волынках, может быть, кого-то обогатит. Послушайте эту композицию «Благодать спасен тобой», Amazing Grace, в исполнении волынки. Может, кого-то коснется. Меня касается. Хочется сражаться за истину. Римлянам 8 глава. Римлянам 8, а я сказал 12, 8. Римлянам 8 глава. 12 мы разбираем, там сейчас у меня разбор слова идет, я еще не перестроился. Я еще как бы в том времени немножко. Я еще по тому времени живу, я сегодня в 4:30 проснулся. Вот, и, ну, как бы спать трудно еще перейти на этот режим. Римлянам 8 глава. Давайте прочитаем вот этот, значит, отрывочек с 5 стиха. «Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. Помышления плотские суть смерть», сильно сказано, да? «А помышления духовные жизнь и мир. Потому что плотские помышления суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут. Посему живущие по плоти угодить не могут». И так далее, и так далее, и так далее. Смотрите, 13 стих. «Ибо если живете по плоти, то умрете, а если духом умышляете дела плотские, то живы будете. Ибо все, водимые Духом Божьим, суть сыны Божьи». Недавно с одним братом там на Сахалине мы так не подискутировали, пообщались по поводу водителя святым. Мы сегодня уже слышали свидетельство, да, и вот эта мысль звучала, что не обязательно ждать голоса ангела. Скажи, не обязательно ждать голоса ангела. Что такое водительство Духом Святым? Многие верующие, они воспринимают это так, что вот должен ангел говорить, должно прийти какое-то сверхъестественное переживание, эмоциональное, там эмоции нас захлестнули, мы плачем или мы радуемся. Нет ничего плохого в эмоциях, но мы увидели, что не всегда они являются тем ориентиром и хорошим направляющим по жизни. Аминь? Так же? И вот здесь, когда написано, говорится о водительстве Духом Святым, ибо все, водимые Духом Божьим, суть сыны Божьи, это рассматривается в контексте управления своими мозгами.
Вот кто такой верующий христианин, который водится Святым Духом? Я тебе скажу, кто. Это тот, кто умеет управлять своими мыслями. Тот, кто умеет держать свою плотскую природу, греховную, в узде. Ты скажешь, ой, для меня человек, водимый Духом Святым, это тот, который имеет откровение, видение, пророчество, сновидение и так далее, и который водим вот всем этим. Но Писание говорит, что правилом основным, регламентирующим жизнь христианина является вот такое водительство Духом Святым. Когда мы способны содержать наш разум, содержать наши помышления в духовном состоянии. Мыслить по духу. Аминь. Звучит, понятно, что не очень вдохновляюще. Гораздо вдохновеннее было бы слушать какие-то свидетельства там об ангелах. Да, но есть и исключения. Я сейчас не против ангелов, я сейчас не против голосов, я сейчас не против пророчеств, я сейчас не против пророческих переживаний. Я за все это, но это скорее исключение, а не правило. А правило вот то, о чем мы прочитали. Ты можешь всю жизнь ждать своего исключения, но я призываю тебя уже сейчас жить по правилам. Если ты исключительный, если ты особенный, и тебе надо, чтобы с тобой ангел говорил, ну жди, я не против, я сам, может быть, где-то этого жду. Но это не значит, что прямо сейчас я должен только двигаться исключением. Я буду жить по правилам. И если я стараюсь управлять своим разумом, если я прошу Господа, Господь, помоги мне выслать вон этих свирельщиков и сформировать такой образ мысли, чтобы он вел меня к жизни, то это и есть водительство Духом Святым. И таковые и есть сыны Божьи. Дорогие друзья, я хочу, чтобы мы сегодня исполнились осознания и понимания важности этого вопроса. Я не буду занимать ваше время. Давайте мы встанем на ноги и помолимся. Может, помолимся минут 10. Нормально будет? Нет? Я стал более пятидесятником, я молю 50 молиться, да, минут. Я был как-то в Томске в командировке, они там 50 минут молятся, я думаю, когда уже закончат? Уже пора слово читать. Минут 10 нормально? Окей. Господь, спасибо Тебе за Твое неуемное желание трудиться в нашей жизни. За Твое неуемное желание наводить свой божественный порядок в нашем сердце. Сегодня, глядя на этот отрывок, глядя на этот эпизод Твоего земного пути, мы убеждаемся в этом еще раз. Ты хочешь в нас, в нашем внутреннем человеке, наводить свой божественный порядок. Его так не хватает. Его так не хватает, потому что внешний фасад мы вроде как подрихтовали, вроде как косметику наложили, штукатурки. А вот это внутреннее порой остается без внимания, а ведь оно будет и нашей наградой в вечности, и нашим преимуществом, и радостью в этой земной жизни. Господь, мы видим, как Ты сражаешься за то, чтобы произвести свою работу в этом доме Иаира. И сегодня мы, Господь, хотим Тебе поспособствовать. Поспособствовать. Нет проблем в том, чтобы Ты этого хотел, Ты этого хочешь. А есть проблема в том, что, может быть, не всегда это Тебе удобно. И Ты хотел бы, чтобы мы выслали этих свирельщиков, чтобы они перестали дудеть в нашем сердце и разуме. Чтобы они перестали нагнетать, чтобы даже если у нас есть скорбь, а она у нас есть, у каждого, чтобы не приходило чрезмерное, преувеличенное восприятие, но чтобы мы оставались, Господь, открытыми к Тебе и к Твоей работе. Господь милосердный, мы сегодня соглашаемся с Твоим Словом. Мы полагаем Твое Слово в основании своей молитвы сегодня. Мы на нем сегодня зиждемся и становимся на Твое Слово и говорим, да, нам нужно обновление ума. Об этом Ты говорил, Господь, об этом Ты явил свой прообраз, в том числе и через это событие. Об этом говорят Твои апостолы и Твое учение апостольское, которое мы сегодня хотим принимать и в нем возрастать. Полагая Твое Слово в основании своей молитвы, мы просим Тебя, помоги нам, Господь, в нашей повседневной жизни, в нашем хождении, выслать этих свирельщиков,
За нас это никто не сделает, но Твой Дух нам поможет, если мы захотим, если мы согласимся. Если мы скажем, да, мы в этом нуждаемся, Твой Дух нам поможет. Как нам их выслать? Как нам навести порядок, Господь, в своих мозгах, в своем внутреннем человеке? Как нам содержать, Боже, свой сосуд в том, что Ты сказал через своего слугу апостола Павла: помышление духовное, суть, жизнь и мир. Боже, так порой устаем от того, что ничего не меняется. Внешне мы научились христианскому лексикону, внешне мы хорошо себя подштукатурили, внешне мы побросали пьянку, курение, сквернословие, а внутри? Что внутри? Есть ли там те чувствования, которые Слово говорит во Христе Иисусе? Твое Слово говорит, в вас должны быть эти чувствования, которые во Христе Иисусе. Есть ли они в нас? У меня мало. У меня мало, Господь. Я с этим соглашаюсь, и мне нужно больше. Потому что жизнь не бесконечна на этой земле. И придет, обязательно придет тот момент, когда будет переход отсюда туда. Обязательно. Сегодня, глядя на свою молодость, глядя на свою жизнь, может быть, не думается об этом, но этот момент обязательно наступит. Это неизбежность. Благодарим Тебя, Господь, за Твое желание работать в нас. Мы нуждаемся в этой работе. Мы нуждаемся в этом служении Твоем. Мы нуждаемся в этом Твоем действии. Чтобы Ты воскресил, может быть, то, что умерло когда-то. Как та дочь Иаира. Может, что-то изменил. Может, наконец, привнес бы в нас такую реакцию на какие-то события, слова или поступки других людей, которые раньше не было в нас. Господь, спасибо, что можем помолиться такой молитвой. Может, кому-то она покажется слишком серьезной, слишком заумной. Пусть так. Главное, чтобы результат был. Чтобы результат был. Чтобы уйти отсюда немножечко другим. Хотя бы немножко другим. Благодарим, что можем молиться такой молитвой. Благодарим, что можем полагать Слово Твое в основании этой молитвы. Поклоняемся Тебе, Иисус. Давайте немножко поклонимся Господу еще.